Так, ребят, всем привет. Ну что, очередные сборы, очередная рыбалочка. Встречаю гостей. Собирались братва с Архангельска, но, к сожалению, едет только Андрюха. Саныч не смог, в последний момент отказался, в общем, по работе не получилось. Но Андрюха заднюю не дал, где-то едет. Сегодня ночью нарисуется. Ну, у меня тут проверка шмурдяка, так скажем, потому что беру другую палатку, другую печку. В первый раз буду тащить новые сани от Максихода. Катнулся так, съездил за ГСМом. В общем, потихоньку сборы по магазинчикам, хлеба, такие дела. Морозцы стоят, ребят, 20 градусов. Ну, не особо, конечно, критично, но прохладненько. Вот. Завтра будем заезжать. Даже, наверное, 25 будет, а то и более. Ну, ничего, погода, как говорится, нас не пугает. Поживем 2-3 дня на озере. Попробуем порыбалить щуку. Вот такие дела, ребятки. Так что очередная поездочка, очередной выезд, ну, домашний. Дома я себя чувствую как рыба минтай, как говорится. Все хорошо, все шикарно. Техника работает. Недавно был небольшой ремонт. В карбюратор попала соринка. В телеграм-канале скидывал небольшие нарезки. В общем, вот, затроило после того, как ездил на озеро. В оконцове маленькая такая резиночка попала в карбюратор. Вот и вот такие дела. В общем, все хорошо. Жду Андрюху. Такие дела, ребят. Так что давайте с нами. Кому интересно, как говорится. Будет опять мини-сериальчик. Постараюсь поснимать. Вот. Подробно, как мы любим. Такие дела. А так здоровье вроде более-менее. Все равно еще слабовато себя чувствую, ребят. Такое, знаете. Вот. Ну, нормально. Нормально. Температура прошла. И самое главное. Так, небольшие сопли. Ну, это мелочь. Вот. Так что готовимся, ребята. Готовимся. Давайте начнем. Погнали.
Так, ребят, ну что, все готово. Вот деревня Зима, ребят, тоже свой кайф. Благодать, спокойно. Снежочек пошел. Оттеплило 13 градусов. Час назад еще, 2 часа назад было 16. Ну, снег пошел и оттеплил. Андрюха где-то прет. Котлас проехал. Плюс-минус еще 250 километров и будет у меня. Все. Наварили щей, борщей. Будем кормить. В общем, такие дела. Ладно. Как-то ну так, ребятки. А так, деревню уважаю вообще. Блин, город не мое, ребят, честно скажу. Деревня, хоть она, знаете, зимой такая хмурая, но она своя. Что, брат? Тяжело тебя тут? Здорово, родной. Отбой. Здорово, мать. Не хочешь мать говорить? Здорово, мать. Здравствуйте. Давайте все-таки перейдем на более уважительный тон. Я ценю вежливость и доброжелательность в общении. Готова помочь чем угодно. Подскажу, спою, включу музыку или просто пообщаюсь. Что вас интересует? Понял, мать для нее это огорчение, Ваня. Поставь будильник на 7 утра. Сделано. Будильник на 7 часов утра. Отдыхайте. Сколько спать нам осталось? Сколько нам спать осталось? Включенных будильников не обнаружено. Спите спокойно. Все, давай. Так, братва, ну что, доброе утро. Все, караван готов, с опозданием немножко уже рассвело. Ну, как-то ну так, вчера Андрюха поздно приехал. Пока там туда-сюда, в общем. Ну ничего, у нас есть время. Утрянку мы уже немножко пропустим. А так, ну вот, ребят, саночки, в принципе, нормально. Сейчас посмотрим, как будет вести, тащить и так далее. Все, стартуем. Да, братское сердце? Конечно.
Такая железная пятнашечка, ребята, 8.28. Выезжаем. Поехали. Наблюдаю, брат. Ты наблюдаешь? Как ты наблюдаешь? Вижу, наблюдаю. Так, ребят, ну что, полдороги прошли, полет нормальный. Я думал, не подумаюсь на обрыв. Нормально, залетел бы. Говорю, зацеп 30-й в плане этого цепляется хорошо. Потихоньку ползем. Дорога так себе. Ну, снежок уже хорошо поднавалило. Там просто местами на нивах еще бороздят и буранку, ломают. Невозможно ехать. А так, как-то так. Потихоньку еду, Андрюхе что-то показываю. Так. Красота. Окружак такой. Красивый очень.
Ну и не холодно, я боялся, что холодно будет, да? Нормально. Да, но глазки-то у тебя винни. Ну, понятное дело. Как-то так, ребят. Ну что, по 100 грамм. Сейчас надо сдобрить, как говорится. Андрюха-то приехал. Вот река, вот тут же сало ловлю. Большая Визинга называется. Ну да, да, было дело. Такие дела. Давай, по дорогу. Что, удобно ехать? Нормально? Не швыряя, не только что-то. Ну, когда, если уж сильно это швырнет, так можешь как бы вылететь, Можно. если не возьмешь. Так, ребят, ну что, на месте? Добрались. Нормально, хорошо. Воды нету, но местами смотрю, вот вода выходит берегом. А так вода вот тут выходила, замерзла. Мы здесь не одни, здесь ребята стоят. Жерлицы вчера тоже бросили у них, но сработок что-то нету. Будем немножко другой схемой рыбачить. Я здесь стоял уже, кто смотрел. Вот, забирал я вот этот пятак. Сейчас будем как бы вдоль продвигаться. Будем искать щуку. Ну, а уже потом будем смотреть, где будет срабатывать. Возможно, будем перетаскивать, смещать. Ну, короче, по стандарту. Заехали мы не на один день, так что поглядим. Погода вроде устаканивается. Такая ровная погода. Потому что вот эти перепады, из-за этого вот рыба не клюет. Опять в четвергу опять метель там что-то обещает. Потом опять мороз. Короче, не знаю. Ладно. Наше дело маленькое, как говорится. Сейчас Андрюха вдвоем быстренько поставим. Вот. Ну, небольшие проблемы, конечно. У нас живец немножко не доехал. Да, тезка? Да. Плотва что-то, короче, померла, не знаю. Карась. Ну, вот карась чем хорош. Как живец он, возможно, такой себе, но, блин, он живучий. Вот он выручает, конечно. Ладно. Начнем потихо, как говорится. Какой-то пакет был подушка, да? Кидай на кофр, братан, потом все приберемся. Все, так тут и оставим его, да? Палатку тут будем ставить? Палатку где-то мы здесь, да, поставим. Сейчас определимся, посмотрим. Прикинуть надо, как говорится, все.
Да. Ага. Чухались. Да, конечно, без разницы. О, слушай, ну вот живец. 3. Давай, швыряй. 3. Не поймал. 4. Нормально. Нормально, хороший. Я сейчас рыбачил, только вообще, блин, мелкий. Ну что, ребят, начнем потихоньку. Андрюха на бур. Я буду выставляться. Нормально, ветра нет, я люблю такую погоду. Можешь начинать, да, там, Андрюх? Ну все, ребят, поехали. Вот люблю уже, ребят, когда уже снежочек есть. Можно уже подзакопать, как говорится. Присыпать. Поехали. Поехали, красотка, кататься. Поехали, красотка, кататься. Так. Раз, два, три, 4. Живец, ребят, хороший. Крупный. Самый то. Ну, какие карасики. Зачет. Ну, карасик на крючках поживет побольше. Так. Первое есть. Забудем. Все, друган, давай. Попер. Андрюха разошелся, блин. Умотал уже туда. Новые жилички, ребята, от Мишаньки. Вот. Вроде просушил в бане. Нормально. Полезки основная 0,4, ребятки. Грузила оливка, десятка. Вот. Ставлю десятку. На озере, в принципе, хватает и 6 грамм. Но у меня жалится универсальный. Я и на реке рыбачу. Соответственно, бывает не хватает. Соответственно, ставлю 10. Раз, два, три, 4. Классная жерлица, ничего не скажу, ребятки. Балдею от них. Ну, кто-то говорит, что там разница какая. Я там и на шланге рыбачу, да, не спорю, ребят. Но здесь очень удобно. Они
Во-первых, высокие, их видно далеко. Светоотражающие элементы. Вот, ну, по уму сделано. О, какой толстяк. А поводки такие дешевые, двойники, 2-й номер. Только на двойниках, ребят, стою я. Тройники не использую. О, какой кабан. Давай, кабан, иди работай. Так, ребят, ну что, доставляем 3-й комплект. Сработок пока нету. Как-то так. Ну ничего, посмотрим. Сегодня не поклюет, может завтра поклюет. Опа. Рис. Леска примерзшая, плохо высушил, жалится. Сейчас выставимся, палаточку поставим, дровишек пильнем. Раз, два, три, 4. Дровишек пильнем. Все будет огонь, как говорится. О, сорожка попалась. Давай, сорожек в первый день надо. Сорожки почему-то не доехали. Вот. У меня была договоренность по живцу, и в последний день парень меня не отказал. Я говорю: Андрюх, что-то надо делать. И Андрюха с Архангельска привез. Все, засыпаем. Ну какой, ребята, карасимба на пятак как минимум должен сработать. Все, крайне жалится с таким карасиком. Давай, брат, делай там вещи как полагается. Так, ну что, 2 подъема сразу-то, периодичности 5 минут. Самый дальний берег щелкнул и середина. Ну я Андрюхе объясняю, здесь говорю, вот, хоть что делай. 3 выхода, ребята. Утренний мы прозевали. Вот, это самый такой основной рыбацкий. Потом обеденный и вечерний по сумеркам. Вот сейчас дело к обеду, скорее всего, вот пошел выход. 2 загара есть.
Будем посмотреть. Ну и у нас все. Жерлица не закончена. Нормально. Так. Ну что тут у нас? Натяжечка как будто. Или кажется. Полно. Ну давай. Делай красиво, братское сердце. Твоя. Снежочек убери. Ратненько. Есть, брат. Кого тянешь? Ну такая. Килограмм тянешь? Почти где-то около того, брат. Нормально. Оп. Оп. Не большенькая. Нету килограмма. А на жарежку мы берем. Да, конечно. Сейчас все. Сейчас все будет. Ну вот первая щука. Как говорится. Начинаем. Так. Зажим, говорит, еще зажим. Что там, карась живой? Ну, еще побегает, наверное. Ага. Нет, что-то. Первая щучка. Досталось, походу. Угу. Осталось. Маломальский. Сейчас разберемся. Через одну получается еще один загар. Такая грамм 700-800. Еще рогаечка. Ну, тоже красиво. Такое дело, да? Давай. Пробуй. Опять 25. Пробуй. А может здесь стоять? Ты немножко продергивай, братан, было. То бишь немножко просекай. Щука если не активная. Такая же сестричка. Не крупная. Тихо, тихо, карася замотался. Здесь еще может не... Ну я вот ее сразу беру так, чтобы этот карася если что не размотать. Живой? Ну, пойдет за второй поклевкой. Инструмент. Небольшие сестрички. Ну вот как-то так. Две небольшенькие. Так. Ну вот она по выходу, ребят, так и работает. Она тишина, потом хоп, сразу 2-3 подряд, грубо говоря. Так оно всегда и было. Ну вот. Как-то ну так. А то что-то ставим, а сработок нету. Не положено. Жерлица немало, ребят, поставили. По 15 на брата. Ну все. Время 12 часов. Займемся лагерем. День короткий. Осталось 2 часа светового. И все. Надо будет все приготовить, сделать. Все успеть, как говорится. Теперь уже можно за рыбалку. На рыбалку, да? За первую щучку? Да.
Ну пока там, да? Пока там. Ну пока, говорю, не показать. Это завтра будет видно. Мы утрянку произвели. Она здесь вот так. Тут вообще тебе бесполезно. Озеро какое-то интересное. И вот основная рыбалка утром она есть. Утром зацепил 2-3 штуки, в обед зацепил 2-3 штуки, к вечеру зацепил 2, все, и вот у тебя рыбалка удалась. Если там сход, выплюнуло, то вот и все. Сало потом дадим, да, повесим. Ну что, зима уже пришла. Так, ребят, ну что, будем заниматься лагерем. Самое основное, поставим базу сейчас. Ну как базу, палатка. Сегодня взял снегиря 4 Т-лонг 2.30 на 2.90. Для двоих прям шикарно. Ну его полы, то бишь. Я думаю, даже переставляться не будем. Даже если подтопит, ничего страшного. Ну его полы, они класс держат. Так, что у нас? Пару щукарей есть на обед. А не, там домашнего много. Посмотрим. День короткий. Вообще ничего не успеваешь. Немножко раскатал так площадку. Снег, многие чистят снег. Как бы лопаты возят. Не надо, ребят, наоборот. Снег он еще будет держать. Лед, вот эту влагу, если даже он впитывать будет, как бы, ну, надо на снег ложить, короче, все это дело. Ну, вот тут мы забазируемся, вроде тут воды нету. Вот. Лунки тоже бурить не стоит возле палаток. Уже проверено. Ну что, начнем? Погнали. Да, Андрюх? Погнали.
нет. Все равно.
Так, ребятки, ну что, все, лагерь готов. Ну, понятно, еще вещи накиданы. Надо будет потом все это красиво, как говорится, сделать. А так все, прибрались, вещи занесли. Плюс-минус печурку затопили. Технику прикрыли. Все, прибрали, что там на улице. Корыто перевернули, топливо тут пила. У нас пару пачек брикетов на сегодня, я думаю, хватит. Ну и что, пока ставили, сработка была раз, два, и вот третья. 3 сработочки. Пойдем посмотрим, что у нас там. Как оно там, как говорится. Тут у нас холостая, походу. Ну хотя нет. Полная вымытка, Андрюх. Нормально. Это вот у нас. Вот крайне сейчас только-только сработал. И вот там у нас берегом. Ну что там у нас? Опа. Стандарт, братан. Принял, записал. Ну, слушай, Что бодается, да? какая-то интересная. Ну, нифига себе стандарт, брат. Полторашка, блин. Стандарт. Смотри, какой карасик. Не, она шла так спокойненько. Железнобетонная полторашка, да? Красота, брат. Красавица, бронзовые такие. А укольчики. Кучки обязательно надо. Что там у нас с карасем? Ну какой карась, такая рыба, братан. Ну, я говорю. Видишь? Досталось мне даже. Так, надо этот. Достань сразу, вегли, да и не убирай потом сумку. Все там аккуратно. А посыпется там у меня, как обычно, все. Да, это убери, это не будем убирать. Че? Ну, я говорю, это все сложи. Ух ты, все замерзло, брат. Да, уже поприятней. Щукарка. такое Такая дело. даже в районе 2, я бы сказал. Есть такое дело. Ох. Дай, братская, поводок. Поводок, да? Заменим. Окинь снег. Растёжку выкидывай. Это санки. Да, слушай, такая пойдет. Приятная. Ну, шла так спокойно, вот тут в лунке начал делать. Все, поводочек новенький. Ставим. А вдруг? Че, выживет кореш? Слушай, что-то не надо. Осталось ему. Да, крупный карась. Сделал, да?
пускай полежит, на обратно Да, заберем. Поваляется, чуть померзнет. Штатниками. Так, отлично. Приехала, да? Так, сразу тут недалеко. Мы на нее ловили уже, да? Что-то натоптано. Да, он кровь что-то. Так, да? Ну, 3 оборота осталось там. 4. Такой не Ну, видел. посмотрим. Мимо, да? Выплюнула, да. Ну, помотала. Живой бродяга. Так. Вроде натяжечка есть. А может и нету. Вот это мне нравится. Небольшенькая. Совсем что-то такое. Угу. Такая же она стандартная. Тише, тише, мать. Там глубоко надо через жабы заходить. Пойдем чуть-чуть. Да, зайдем через жабры, говорит. Если так не заходим, ну говорит, так плотва, кстати, смотри. Ага. 2 штуки плотвы было. Вот на плотвичку, пожалуйста. Плотвина хана. Ну да, вот 2 плотвички было у нас. Воронил пойдет. Хорошо, слушай, заел. Ну, Долго это получается сидела. у нас 5 поклевок. Считай, 4 взяли. Ну, можно считать, что жрет, понял? Да. Бывает, что она этот балуется. Так, ребят, ну чё, в принципе, неплохо, я бы сказал. Возвращаемся на базу. А у нас там прям возле палатки горит, понял? Прям возле палаточка местные. Домашние, короче. Загар. Ну, вот это вечерние сработки. Ну, понятно, что может быть еще и по темноте, и ночью. Не знаю, мы, конечно, толком не выспались. Андрюха поздно очень приехал. Пока туда-сюда, пока покушали, пока легли поздно. Ну, в общем, сколько сил сегодня хватит, подвигаемся. А так, на двойниках нормально, ребят, что там. Все хорошо. Бегать не надо, как говорится. Так, это у нас 6-й загар. Получается. Ну, она недавно только стрельнула. Вымотки нету. Точнее, натяжки. А постоим, посмотрим. Может, держит просто еще. Чё-то не хохло. Чё-то не хохло. Да, короче.
Мудряк. А, уж чешую сбрила. Видишь? Вот прямо мелкая походу. Раз, два, три, четыре. Когда плотно ставишь, тоже свои плюсы как бы контролируешь. Вот только с конца пришли, и вот сейчас на глазах сработка. Там в конце самое-самое вообще последнее. Центр. Ну что, пойдем. Только-только вот глаза поднял и смотри, стоит флажок. Ну, приходится ходить. А так можно на технике двигаться. Завтра на технике будем кататься. Посмотрим вообще. Да, вот. Не могла, да, вот там были. Дрессируют, короче. Ну ничего, физуха тоже нужно. Пойдем обратно туда, посмотрим. А так все темнеет уже. Ну вот вечерний выход, пожалуйста. Вот сумерки вот начинается вот. Плюс-минус. Ну что ты, подруга? Кто тут у нас? Холостая опять. Мелочь, что ли? Долбит, блин. Где? Зуба. Илушечка. Ушечка, брат. Ага, укол. Укол. Укол зато. О, нормально. Так, 7-я сработка. Ну пойдет. 5 штучек взяли. Так. Карасямбик здесь у нас. Карасямбик отработал, да? Сделал. Ну, в пасти побывал, да? Да, на коле жестко. Ну, караси хорошие идут. Мелочи не так много. Я вот сейчас стоял, карась хреновый был. И много мелких сработок было. Так что, ребята, жуца не боитесь никогда крупного. Пускай. Да. Убила она его, конечно, капитально. Ну, щука берет. Хорошо берет. Жадно. Жадно это хорошо. Видишь, она хапнула и стояла, он не крутила. Я говорю, она может долго стоять. Так, ну что, эта сторона у нас с тобой работает. Так что завтра утром, возможно, порыбачим. Может быть. Ну вот смотри, отмотала 2 метра. В заглоте уже. Уже там было все. Раз, два, три, четыре. Так, если кто клюет, давай сразу здесь, да? Все, ходить уже что-то. Надо. Жирненько. Что-то поесть нам надо уже тоже. Ну да, пора бы уже что-то. Сейчас что-нибудь на скорячок замутим. А там всякое разное у нас тоже есть. Готовить-то уже завтра будем спокойно. И обед, и ужин, и завтрак. Сегодня так. Давай, братик, твой выход. Столько ехал. Ну да, слушай. Дорогу хороший прошел. Должен. Должен. Вот так вот.
Станция Мазай, брат. Слушай, не хочешь, говорит, не вылезай. Братан, заноси. Домой, да. Отбей чуть лёг. Снизу вниз. Вот там отбей. Брат, а дома до тепло. Тепло уже, да? Это хорошо. Легкий дыхание выжил. Да. Завтра водичку поменяем. Все нормально. Все. Примерно месте не потерять. Фух. Ну все, что? 20 минут и темно. Всё, день короткий. Идеал. Щучка пускай гнать. О. Можно закинуть один. Пускай клеит. Да, водичку поставим. Шайку поставить. Так, ребятки, ну что, немножко обживаться начали. Потихоньку, плюс-минус. Ну, для двоих, я считаю, вообще отлично. Как бы ничего лишнего. Ну, как бы, ну, не рыбачишь здесь, как бы просто живешь. Две раскладушки, печка, стол здесь стационарный, там живцы, брикеты, ну, что-то, какие-то вещи под раскладушками. Не хватает вот крючков, вот что-то кармашков, вот это вот слабоватенько в плане вот этого. Снегирь 4 талонг. То же самое, что Polar Beard, это ну, плюс-минус. Вот. Палатки теплые, да, но вот крючочки, вот что-то вот повесить. Две сетки есть. Блин, маловато, я считаю. Вот что-то вот приходится вот так колхозить. А так, в принципе, нормально.
Да, можно докупить. Я там вон хомуты, видишь, там даже делал. Да. Там что-то под себя. Так, крючочки там есть, вот эти продаются. Только не берите, ребята, эти железные. Сложите, сырость попадет, и все это отпечатается. Это проверено уже. Что-то или пластмассой берите, или что-нибудь такое, или алюминиевое. Так. Что, с Андрюхой по-быстрому перекусим. Все, старые пакеты выручают. Рассольничек. Сейчас согреем, водичку поставим. Вот. И этот, так, побалуемся. Колбаски, сырка. Так, что-то надо немножко этот. А то нифига еще не ели. Время-то уже. Время 3 часа, ребята. Нормально сегодня. Вроде как-то потихоньку, помаленьку. Даже еще и с рыбалкой. Я считаю, это уже неплохо. Такие дела. Так, водичку сейчас наберем. Ну и потихоньку. Сейчас надо немножко этот приземлились, просто надо чуть-чуть этот отойти, так скажем. Не знаю от чего, от дороги или. Ну так в целом вообще надо. Так. Сейчас уже режим такой пойдет. Спокойный. Кстати, сработка там. Уже плохо видно, снег. И завтра что-то жена звонила, говорит, этот предупреждение какое-то страшное, снегопадное. Ну там в четверг тепло будет, 4 снежинки заметет капитально. Да, палатка стоит уже, там похрена. Его полы, как бы, я считаю, нормально. Главное, страшен. Нам не Белый страшно. снег. Серый волк. Серый волк. Так, доску достал, да? Нож достал. Да, всё Так, видно. все, ну все, сейчас потихоньку. Водичка только, да. Сейчас водички наберу. Так, ну что, друзья, поужинаем с супчиком. Рассольничек. Супчик. Это хорошо. Согрели маленько. Рассольник. В тюрьме, говорит, сегодня ужин. Макароны. Сегодня макароны, да. Вот так вот. Ну, отлично. Так, пакетик в мусорку. Хлебушек, колбасочки сейчас какой-нибудь. Таких взяли. Так, чтоб сытнее было, как говорится. Ну вот что, по-скромному, как говорится. Да, братское сердце. Очень даже по-скромному. Ну, майонез. Хитрый соус любишь? Конечно. Я, короче, поехали вот сейчас на Я первый, не ЗОЖ. на первый лед. Все там на диетах, понял. Никто не ест, короче. В концове только я, короче, майонез, блин. Ну ладно, не суть. Флакончик-то был майонеза. Слушай, ну сидим, что, балдеем. Все там диеты, там нельзя, поджелудочные. Ну сидим уже нормально, кушаем. Я смотрю, слышишь, только этот полив идет, понял. Все наяривают отраву.
А как-то так. Ну да. Ладно, братцы, давайте, кто обедает, ужинает, завтракает с нами. Как говорится, по 100 грамм. Давай сделаем. Брат. Точнее, по 100 грамм, ребята. Здесь рюмка получается 25 грамм. Мы не наливаем не до краев, получается 20 грамм наливается. 20, да. 20 грамм, то бишь, ну, Баловство. баловство, да, давайте. Так, Если у меня знакомый такой, Владимир, если будешь смотреть, тебе привет. Ну вот он вот этого не понимает, понял. Вот он, ему надо стакан. Бахнул, и он потом кушает, сидит, отдыхает. у меня есть так же раньше вообще гранеными, понял? Ну вот. Ну это да, это прям мощно. Ну что, горяченького. Ну-ка. Да пойдет. Да? Нормально. Да, я даже сказал, побежит. Рис, мясо есть. Морковку вижу. Картошка, огурцы вон вижу. Не, самый настоящий. Рассольник пойдет. Давай, братан. Ну давай, как, что у нас, ужин, обед или завтрак? А, или не что знаю, это? непонятно. Я тебе ждал на ужин, а ты приехал во 2 часу ночи. В 3, в 3 что-то там говорит, мы дуплились там пока. Ну ты поел что? Ну ты не выспался, да, наверное, эфир? Да так, в принципе, я не сказал, я тебе говорю, у меня как это, не в глазу приехал, то нормально. Обычно Ну, после этого, после рейса, когда едешь, Ну все равно ты говоришь, ехал, ты там все высматривал, все равно напрягался. ну это Если напряжно, едешь, нормально. тяжело, да, было. Давай, что, как говорится, расстояние, да? Будем, расстояние преодолевает Преодолевает. километр. Да, да. Пойдет. Замечательно, брат. Самое оно. Что сейчас? Покушаем и пойдем. Да, там стоит, надо забрать. Стоит, надо забрать, да. Ну, глаза маячат, ты же знаешь, я же тут сижу, нервничаю. Да, да. А вдруг там Вечернюю проверку сделать. хорошая. Ну да. Ну что, потом балдеть будем, ребят, что? Общаться. В этом процесс тоже кайф свой есть. Ну, для кого-то, я не знаю, там, тут я так смотрю, наблюдаю, что вот рыба там. Да, всем рыбу подавай, да? Здесь же сам процесс, ребята, печечка шая, тут мы на льду, в лесу. Тепло у нас, мухи Да, не всё. кусают. Кайф, больше ничего не надо. Конечно, это тоже я- прикольно. Я не говорю, мы уже свои взяли вообще вот так. Куда? Классно. За сегодня куда? Ну, это уже рыбалка состоялась. Ну да, я не Вполне. спорю. Отлично. Завтра, я думаю, поинтереснее будет. Ну, будем посмотреть. Завтра погода. Ветряночка должна. Погода у нас непредсказуемая. Что-то какая-то опять Как рыба там больно все. себя поведет, тоже неизвестно. Погода чудит просто, вообще жесть. Что творится? Ты видел с 0 до 25. Ну как так, да? Ну как это так? Ну с 0 там до 10, ну ладно. Да, Не да. так же, бля. Ну, успей. А рыба вот она тоже сидит. Рыба в шоке по-любому будет, конечно. Если ты в шоке, то как рыба может быть не в шоке, да? Естественно. Я уже вот свою корку, короче, это не трепаю уже твою. Что тут у нас? Как оно? Лучше на проверку, ребят. Так. Прогуляться. Сработка у нас там была. Не знаю, вот на камеру видно, ребятки, как все видно. Красота. Сразу понятно, где сработка, где нет. Ну вот там по центру, где и было. Сегодня движуха. Там все что-то стреляет. Там вроде и загар. Да, загар есть.
Так, дальше вроде нету. Тишина. Ну, полная вымотка. Да, есть контроль, да. Там дальше, да, тишина вроде нету. Да, ага. Ну я вот эту и видел. Вот эту я и видел, ребята. Ну что, смотрим. Полная вымотка. Смотри, полная вымотка должна быть. Так-то да, безотказно по идее. Ну бывает. Бывает. Опа, есть. Ага, хорошо идет. Что-то за кило, брат, да? Да, слушай, нормально. О, пойдет, да. А какая? Больше килограмма. Больше полторашечки. Какая красотка. О, отлично. Красавица. Красавица какая. Не выше. О, как. А вот наш линь сработал. Ленек? Ой, не ленек, На а раз, да? как его. Кто? Был у нас, ребята, один этот Да, этот. Гальян. Я тоже забыл. Гальян, да? гальян. Андрюха откуда-то надыбал гальяна одного или Так двух. вытащишь, брат. Да я уже вроде так. Давай дернем этот. Гальян это вообще живец просто. Бомбовский. Гальянчик, да, брат. Видишь, она его всосала прям туда. Вот, ребята. Такая рыбка гальян называется. Шикарно живец. Озерный, Угу. Озерный или болотный. Вот она его прям мимо не прошла с удовольствием. Красота. Блин. Полотенце не взял. Ё-моё. Ну вот. 8-я сработка. 6-я щука. В принципе, нормальный. Нормальный ход. А тут у меня еще катушка сломалась, да, точно. Ё-моё. Катушечка, ребята, у меня тут сломалась. Как-то сломали. Сюда напросилась. Вот. Сюда напросилась подруга. Сорога Да. пойдет. Подружка напросилась. Давай поводочек заменим. Заменим, да? Угу. Что-то менять надо. Не нравятся мне такие поводки уже. Ну как-то так, ребятки, идет. Так, ребят, ну что, потихоньку сидим, балдеем. Время уже 6:30. Сработок больше нету. Красота. Сейчас, наверное, что-нибудь еще замутим покушать. Ну, так что-то перекусили, плюс-минус. Вот. Сегодня буду тестировать станцию, ну вообще в эту поездку. У нас поездка, кстати, не особо-то и длинная. Планировалось, конечно, побольше, пожить, подвигаться, но Андрюхе никак не получается, надо ехать домой срочно на работу, в общем. Планировали, конечно, мы побольше, но не получилось. Ну, Андрюха заднюю не дал, во-первых, так как Саня не смог поехать. Вот, Андрюха все равно поехал и как бы приехал. Блин, это круто. Вот. Ну, заехали, хотели заехать побольше, ну, придется поменьше, ну ничего. Палатки Ташкент, ребята, класс, супер, бомба, балдеем.
Так, ребятки, в эту поездку взял вот эту новую станцию, я показывал обзор уже. Вот, кому интересно, можете посмотреть. Недавно я делал обзорчик. А так вот, столетие 400. Китайская такая штучка. Вроде не замерзла, все хорошо, 100% показывает. Сейчас посмотрим, как она зарядит телефон. Телефон сел у меня, 13% показывает. Сейчас посмотрим, как он его зарядит. Самое интересное, что эти станции, вот они классно заряжают, быстро. Хотя здесь есть как раз именно быстрая зарядка. Вот. Ну, попробуем так через USB. Все, зарядка пошла. Вот все. У нас начало все показывать приборочка на 100%. Ну, вот на такие походики, я думаю, вот самое то подзаряжаться, что-то вот такое. Свет в первую очередь. Вот. Ну и как бы для меня это, понятно, батарейки для камер. Вот. А так здесь и фонарь есть, я уже показывал. Ну, в общем, кому интересно, ребят, можете посмотреть обзорчик. А так пускай работает. 3 USB-шки, можно сейчас 3 прибора поставить, плюс 220, еще прикуритель зарядить. Так что красота. Так, братцы, добрый вечер, я диспетчер. Ленивый доширак. Решили сообразить, ребятки. Так, сразу на огонь, как говорится, немножко шайки дадим. Так, доширак, ребят, доширак непростой, золотой. Присутствуют 2 пакета, но это не все. Мы это замутим, ребята, с лучком. И с морковочкой нет, скорее всего. Нет? Не, морковочка, да. Лучок можно? Да, братское сердце. Ну-ка, сделай. Давай. Заодно как раз обкатаешь нож. Да, давай попробуем. Че, как острый, не острый. Что скажешь? Кстати, ну аккуратно, реально острый, по идее. Вот так против шерсти идет. Так. Сколько, брат? Да, Половину? целиком? Целиком? Да, бей целиком. Так, мы туда бахнем, ребята, луковицу 100%. И бахнем мы туда баночку тушенки 100%. Будем готовить все в одной сковородке. Вот так вот. В общем, сделаем зажарку из лука с тушенки. Добавляем туда наш любимый ролтон. Можно там каких-то колбас, яиц еще. Кто на что гораст, ребята. Ну, колбаску мы эту так покушаем. Вкусно. Вот. Все это зажарим, затушиваем. И у нас будут макароны, грубо говоря, вот с тушенкой. По-флотски, только это вот все вот от этого ролтона и от этой тушенки. Вот. Ну, только с луком. Ничего не будем сейчас выдумывать. Завтра будем готовить. Завтра четверг. Может, и рыбку пожарим, скорее всего. Да не может, а точно да. Ну вот. Так что, ребят, такие дела. Опа. Маслицо пошло немножко для лучка. Ну, чем больше жира, тем вкуснее будет. На рыбалке, ребят, сами понимаете. Пошла тушеночка к лучку. Это у нас и будет зажарочка. Ну, тушенка, понятно, что готовая. Мы сейчас просто доведем ее до ума, да. Весь жирочек мы собираем. Все, что здесь есть, собираем. И сейчас мы ее просто растапливаем
соус, так скажем. Конкретно будет соус, ребята. В этом соусе и будем запаривать наш доширак. Такие дела. Так. Текс. Справки. Приправка обязательно, ребят, туда она идет. А будем ее скомкивать? Жестко, прям в щи. Просто? Прям в щи. Я уже скомкал. Специи все туда, ребята, идут. Соль не добавляем, потому что тушенка соленая. Плюс специи, да, вот эти, они тоже соль идут. Я смотрю, сзади без масла, да? Да, без масла, но. С маслом. Все. С маслом, по-моему. Все травишки туда, зеленушки. О. Пойдет, ребятки. И все. Сейчас чуть-чуть водички добавляем под крышку. А так что, чем кто гораздо вообще на рыбалке. Я делал, ребята, я, братан, делал такое блюдо. 3 тушенки, 15 дошираков, палка колбасы, десятка яиц я делал еще. Вот. Слушай, можно так яиц добавить? Раз, в принципе, позволяет. Совершенно верно, брат, но мы не будем Будем. классику портить. Немного воды, ребятки. Сейчас все это равняем. Вот, и пускай водичка выкипает, и все у нас будет готово. А так, да, тут... Но пахнет уже это... вкусно. А так, да, ребят, что тут? Чем кто гораздо, короче. Это, знаете, это что, все, что осталось в лесу, там, на избах. Просто как-то так... Бич-пакет, кто будет бич-пакет? Ну, да я не буду. А я что-то взял, все собрал, в одну сковородку закинул, и все покушали, говорят, блин, да что, нормально, что такое там прикольное. Ну, Вот. в тот раз я тоже как бы удивился. Тоже оценил, да? Да, Ну конечно. вот, все. Ну, вроде как бы бич-пакет. Да. Завари, поел, да? Да. А здесь Тут вот в сковородке с чем-то там добавил. Ну, Всё. добавил тушенку там туда-сюда. закрываем. Уже этот вкус совсем другой. И пускай сейчас томится у нас, ребят. И все будет готово само там собой. А покушать реально прикольно. Такие дела. Все. Ох, с пылу жара у нас. Там хорошо, да? А не, слушай, все четко, смотри. Да, четко. Нормально. Красота. Подожди, горячая, брат. Кушай хочется, а переночевать негде. Это как в тот раз. Помочка? Конечно. Давай, сейчас. Ну давай. Вкусняшка, брат. Хлеб мы не достали. Сейчас достанем. Как-то оно так. За ужин. Видишь, братан, жизнь штука такая. И никак нельзя приугадать. Сегодня ты здесь. Вот ты вот. Не, ну хотя мы с тобой договаривались, но ты сдержал конечно, слово, да. конечно. 2 месяца назад, ребята, на самом деле. Ну как бы я вообще в целом говорю то, что Как сказали, так и есть. сегодня так, завтра так, и вот в целом непонятно. И надо жить сегодня, как оно есть. Ну, планы, конечно, это хорошо, но зараза, они никак не получаются. Вот. На наше временное время, ну, блин, надо газовать, топать, Да. что-то двигаться. Тогда может что-то будет получаться. Ну, надо, короче,
Вроде планируешь на одно, а Да. получается немножко по-другому. Да, ну и, блин, надо газ. За газ, короче, да. Давай, Газовать надо чтобы по-любому. был газ, тормоза никогда. Вообще никогда. Только вперед. Только вперед. Ну-ка. А он, ребят, по-другому никак не получается. Сейчас его растушили так. Лапша уже в 2 сантиметра получилось. Не, четко, четко. Вот это ленивые ребята. Сюда можно даже сыра добавить, да что угодно. Я паштет какой-то. Короче, это так, знаете. Ну что хочешь. А на рыбалке, ребят, в лесу, поверьте, это будет самое вкусное блюдо, что вы пробовали. Я вам отвечаю. Да, братское сердце. Да, по-любому. Реально, это вкусно, это прикольно. А я скажу пример. Я Быстро и удобно. в общаге сколько жил, да? Ну, Ну, я этих бич-пакетов переел. Просто, вот, знаешь, вот, уже выворачивать должно от них. Нет, вот я их продолжаю есть, потому что это, ну, а сухой ел, братан? да, конечно, ел. Естественно. Ну, чё не то. Да все ели, Да, брат. все ели. Все ели, конечно. Не, ну это прикольно. Прикольно. Я не спорю, что Нет, это... ладно, бич-пакет просто там, да? А вот когда на печке там красиво. Ну Вот, да, ну, да. с тушеночкой, там, Я тебе еще раз повторяю, с братан. лучком ты зажарочку сделал, там, ну, я считаю, так, Да, это уже другое, это совершенно другое. другое, естественно. Ну, ты в эту плошку заварил, обычно бич-пакета, ну, как бы поел с кайфом, там, Стандартно, да. стандартно, как бы поел с кайфом. Когда так, на льду, Да. Да и не только на льду, брат. Мы осенью Ну, готовили. на воздухе. На Налима, друг когда друга. приезжал, мы же тоже делали, правильно? Так же делали. Это вообще ну, совершенно другая история. Да. Только сковородка, братан, не меняется, понял? Это, да. Кстати, тушенка та же. Он до сих пор не выздоровел, блядь. Приятного, братское. Давай хлеба. Взаимно, родная. Хлеб по-прежнему. Там свежачка белый же есть. Архангельский. Да, на Архангельске да есть. Ну давай добьем, конечно. Ну вкуснятина, что? Брат, А, ты так решил, да? конечно. Давай. Ну что, ребятки, как-то будем заканчивать вечерок. Что, поклевок, скорее всего, уже не будет. Время у нас... А время-то 9 час уже. Сейчас с Андрюхой что, посидим, покушаем, пообщаемся. Ладно, Вот. Ну и в целом, что, будем отбиваться. Блин, тяжелый день в плане того, что Андрюха, во-первых, уставший. Да и как бы я тоже поспать тоже как бы. А завтра денек будет у нас рыбалки. Непогода, да и ладно. Нормально будет все. Ну да, что-то завтра там Крепит буря что-то. обещает, но посмотрим. Так что такие дела, ребят. Что? Может Все. с утра будет хорошо, может с вечера. Ну, тут уж Тут уже погода не предвещает. тут уже не магазин, да. Как оно там, что будет? Все, ребят, давайте до завтра, в общем. Как-то оно так. Мы ужинаем. Все четко. Все четко. Давай наяривай, братское сердце. На самом деле покушай я только за. Да, не, вкусно, вкусно. Что? Горяченькая вода, сам Идём. бокально.
Просто надо косить траву. Ой, как хорошо, как хотел давно уже. Только сейчас прилетело, ну ничего. Нормально. Нормально. Ой, бля. А ну кайф вообще. Пойдет. Печку затарил. Часа 4 хватит поспать. Потом продолжить надо будет. Кто займется, короче, тут и подкладывает. Так что битва спальников, короче. Началась. Ну да. Ну что я тебе могу сказать, брат? Доброй ночи, брат. Да? Давай. Хорошо. В эту, в кукурузу складывайся. Ну да. Слушай, я же шапку не снимаю. Ага. Я в шапке потом залетаю. Я просто сразу залетаю, брат. Ехала. Два, да, делаешь? Че? У меня там вода. Сейчас сначала твой зальем, скипятим потом. Да, перчатки оденем, не переживай.
вареные. Так, ребятки, доброе утро. Ну что? Да все отлично, что? Спали классно, выспались. Выспался, Андрей? Конечно. Нормально. Вчера не так поздно-то и легли мы. Часов в 11, наверное, в 12 часу. Покушали, повалялись и что-то поврубались. Спали нормально. Я 2 раза всего лишь затаривал. Печка полная на томление. И там, короче, она полная вот этого всего. Надо по-хорошему сейчас открыть, чтобы все прогорело. 2 брикета осталось, в общем. Ну, минус 13, как бы относительно. Ну, полы, палатка засыпана, как бы, ну, тепло, нормально. Так, если вот распределить, то на сутки 2 пачки брикетов нужно. Вот в таком режиме. Ну, как бы тут не было жарко, было просто тепло относительно. Тлела просто печка, и в спальниках спишь, и нормально. Я не люблю, когда жарко спать, если честно. Лучше в прохладе, лучше укутаться, ну, нормально вообще. Так, ну что, рассветает. Рассветает. Сработок пока непонятно, не видно. Вот, чуть-чуть рассветет, сейчас заварили термоса. Вот. Ну, сейчас утренний выход, по идее, должен быть. Вот, посмотрим, что постреляет, не постреляет. У нас сегодня полноценный день, ночуем еще сегодня, а завтра будем собираться. То есть, ну, день отрубалим и к вечеру домой. Вот. Так что как-то так. Ну, небольшой заезд, я считаю. Вот. Так оптимально 3 дня. Вот для меня 3 дня. Потому что палатки, печки, это все равно время занимает. Выставить палатку, переночевать и сегодня заниматься такими же делами, ну, что-то так не это, такое себе. Вот 3 денечка самое то, я считаю. Сейчас завтракаем, что? Опять там есть у нас быстрые приготовления. Надо согреть, перекусить. Да и как раз рассветет, что. Ну и сегодня дрова еще надо, ребят, заготовить. Ну как заготовить? Опять же на 1 ночь, плюс-минус. Так что немного-то и надо. Бревнышко там ехали, видели. Заберем, попилим, привезем. Такие дела, ребят. Так что давайте, новый день. Понеслась. А завтракать, ребятки, будем мы вот такими делами. Это у нас крылышки по-мексикански. Кто помнит, я брал на первый лед. Голубцы, перцы фаршированные. Вот. Ну, так, прикольно, я считаю, быстро главное. А в нашем случае сейчас что нужно? Это очень быстро. Так как день короткий, сейчас заниматься, что-то готовить. Вот. Это я привозил, но не успели мы попробовать. Вот. Короче, с Андрюхой попробуем. 2 баночки, братская, держи. Вот такая баночка, ребята. А, по-испански, я что-то по-мексикански. Ага. Так. Ну, что, на сковородочку-то разогреваем, как говорится, на печку. Что нравится удобно, что вот чека есть, как бы, да? Вот. Пахнет достойно. Слушай, ну мне кажется, это, наверное, остро, наверное, да, будет? Может быть, да. Почитать что-то. Ты сюда будешь? Да кидай. Слушай, вон, крылышки. Ну, я так понимаю, в соусе каком-то. Цыпленка, бройлера. Да, какие-то пряности есть, перчик черный присутствует. Это знаешь, слушай, это вот было бы круто, да, отварить что-нибудь Ну, да, слушай, макарон, да, риса и как гарнир вот сделать. Ладно, что мы, как говорится, хватит куда. мы так побалуемся. Ну что, ребят, на печку. Сейчас разогреем соус этот и покушаем с хлебом. Я думаю, будет нормально. Такие дела.
А без разницы. Иди беленький смотри. Так, соус макать. Я тоже уже об этом подумал. Прикольно. Пряная такая, да? Нет. Нормально, но. Да, надо гарнир, короче. Было бы вообще классно. Можно прямо сюда макароны. Да, в соусе. отварите сюда макарон. В соусе бы, наверное, сварились прям. Было бы нормально. Запарить их можно было. По сработкам, ребят, за ночь нифига, а вот сейчас вот буквально на глазах есть загар. Утренний выход. Непонятно, крутит, не крутит. Ну, а там, в общем, ночью, ребята, щука не клювала, не выходила. Ну что, ребятки, перекусили, позавтракали. Остро, прям так остро. Ну, на то, наверное, и по-мексикански или по-итальянски, там как-то. По-итальянски, да. Ну, с гарниром, ребят, было бы намного круче. Вот, рис прям идеально бы подошел. Да те же макароны, я считаю. А так, ссылка в описании, ребята, Озон Валберес, кому интересно. Вот, по первой лётке мы брали, ели голубцы, перцы фаршированные, понравилось нам, нормально. Вот, здесь вот крылышки. Ну, я так брал на пробу. В целом, мне интересны такие продукции, сам потому что что-то подобное делаю, как бы. Ну, так, под гарнир будет вообще великолепно. А просто так, ну курица в кисло-остро-сладком соусе. Такие дела. Боевая моя сумка уже, ребят, все хана, но что-то я ее никак не выбрасываю. Хочу прибраться здесь. Так-то это кемберская сумка, холодильник. Тут на 4 персоны было, 4 ложки, 4 вилки, 4 тарелки, 4 стакана. Вот что у меня тут только нету, блин. Ё-моё, блин. Прибраться. Ножи, кстати, вот эти, конечно, нафиг они нужны. Лишнее только возить. Так-то разобраться. На какой-то избе надо будет просто скинуть потом. Я обычно так и делаю. На избах пригождается. Лучший рыбак. Это дочка дарила кружку, помню. Это боевая моя. Дубовая. Есть кисточка даже силиконовая. С Юриной хлеб пекли. Деревянные половники силиконовые. Деревянные эти есть. Вот, дрожжи даже вон. Терка есть. Вон даже штопор есть. Короче, есть все, ребята. Как говорится, только подтягивайтесь. Накормлю всех. Папочка, говорит, всех накормит. Даже вот есть такие походные у меня. Ложка, вилка. Да, так. Поднаваливает опять нам, да? А, снег обещали сегодня целый день, но вроде прекратился. Ночью, да, под утро разошелся. Такие дела. А так, короче. Зарядил по-таранташному. Убраться чуть-чуть надо. Таежно, ребят, что тут, что говорить.
Как-то так. Что-то у нас как карасик-то живет. Ну, бодряк. Так, надо водички набрать, ребята. Свеженькой водички наберу. Проверить, жерлицы надо. Сработок пока нету. Больше ничего не поднимается. Хотя утрянка. Может, наоборот, вечером выходит. По крайней мере, вчера вечером с обеда постреляла немножко. Немного хватит. Пролезла, в смысле? Угу. Малышка. Бойкая, да? Да. Нормально. Че, пойдет такая? Да пойдет, что? Да. Снег метет, друзья. Такая погода. По сработкам что-то непонятно. Тишина вроде. Жерлицы молчат. Вот это как утром встала, так и все. А нет, там еще загар. Опять береговой. Вчера там много загаров было. А, там даже... Там два, ребята. Два загара, крайне береговые. Ну, с Андрюхой уже сходим. Эту так. Ну, полно, ребятки. Отлично. Фоточку сейчас сделаем до телеграм-канала. Вот так вот. Фоточки, видосики, ребят, коротенькие с рыбалок в телеграм-канале. Залетайте. Мы там дружим, общаемся. Стебаемся, угораемся. Как-то так. Опа, поводок этот надо в мусорку выкинуть. Ну что, пробуем. Вот вам и полная вымотка. Мимо. Полная вымотка, ребята, мимо. Карася поменяю. С травой кота. А жить будет, не знаю. Тут, в принципе, и поводок можно поменять. Да, поменяю поводок. Так, пока не лень. Какие-то плохие на замену. 1000 раз говорил, не экономлю на этом, ребята. Сейчас поменяю, зато в следующий раз вдруг какая-то хорошая щука. А у нас уже здесь все четенько, как говорится. Вот это может просто на атаку подменять, повлиять именно, и вместо 25 уже, видите, 10 сантиметров поводок работает. Соответственно, есть вариант, что щука срезать может. Поводочков много.
Вот так ввожу целую бухточку. Раз. И заряжаем свежий. Петля в петлю, как бы никаких узлов нету, соответственно не надо тут что-то монтажить, все быстренько в течение рыбалки все это меняется, затягивается, заводится, ставится новое все, а потом в периодичности меняю петлю еще, но это по сезону получается. Петелька тоже уже устает. Здесь протертости, облет, что-то еще. Вот, соответственно, тоже меняю. Застежка нам не надо. Так. Видать, не крупно. Вчера здесь тоже на эту сработка была. И то же самое. Мелкая щука, походу, балуется. Опа. Раз, два, три, четыре. Заряжаем. Ставим свежего живца. Ну, какой карасямбрик пойдет работать. Карасей Андрюха классных привез, конечно. Ничего не скажешь. И крючки как раз соответствующие. Второй номер, двойник. То, что надо. Раз. Поехал, братик. Давай, долавливай, как говорится. То непорядок. Так, ну что, там у нас два. Пойдем с Андрюхой. Я в трениках вышел, ну, в термухе. Сейчас штаны одену. А то только выздоровел, заболеешь нахрен. Да, там два подряд, ребята. Два подряд, ребята. Машат. Машат, машат. Крайне жерлицы. Вон, тяжечка вроде. Полно? Давай, делай. Берем, конечно, что там? Что не брать-то? Натяг смотрю, да, сразу? Давай, вот. Ну что такое тащу, брат? Да? Если что, стравливай. Карасембик. Нормально, да? Хороша, брат, хороша. Да, давай ее сюда. Такая же, да, как вчера? Четкие. Такие около кило 800 по 2, наверное. Пробитие. Есть пробитие. Хороша. Вот такие приятно ловить. Отсюда вода. Так. Че, поводок? Поводок норм. Пойдет. Он какой. Вот, ребят, смотрите, какой карась, такая щука. Видите? Карась хороший. Отъехал. Меняем.
ты этот леску в натяг бери. Вот так, смотри, покажу. Вот так на колено поставил и в натяг, чтобы это перехлестов там не было всяких. Это сразу в лунку кидай, в глубину, лишнее не мотать. Опа. Так, вторая подряд. Немножко затапливать начала. Тут вообще воды в море. Не полно. То и наклонила, затопила, потому что бодрячок. Только одна попытка уходила, да? Да. Не знаю, ребят, как сказать, ну скажу как есть. Только что сняли щуку, а следующая вот у нас была холостая, и опять она стрельнула. Ну та щука, наверное, вторая, которая, понял, не доела, да, она там рядом стоит, пасется. Карась точно не смог сбить. Возвращаемся. Кто тут воин у нас? Только-только сразу бахнуло. Ударила. Ударила подруга. Подождем, братан. Она может держать. Видишь, погода меняется. Тоже, видишь, держал. Да? Она это, слабо. Она в заботе была. А подождем, постоим, покурим. Потому что только-только ударила. Ну вот у нас конец, вот немножко вот. Там нифига не работает. И середина. Так что тут пока непонятно, что может, конечно, вот тебе переставить даже можно. Посмотрим после обеда. Покушаем, да займемся, может, с Андрюхой. Дров надо привезти. Последнюю брикетину засунул. Угу. Нифига, ребята. Карась же не мог сбить. Непонятно, ударил, скорее всего. Мелкая. Ладно. Ладно.
Смотрите, ребят, горностай мышку поймал. Бродяга. Вот следики вот маленькие. Он охотник какой, мышку поймал, ребят. Смотрите. Смотри, как двигается, понял? Да не будем мы забирать, все нормально. Сейчас заберешь свою добычу.
Так, ребятки, ну что, дело к обеду. Немножко делов поделали. Прибрали с палатки. Так, немножко там зола, не зола, да, вот опилки, не опилки. Подвезли дровишек немножко. Короче, нормалды. Будем обед готовить. Сработок нету, 11:30. Ну, вчера вот, в принципе, у нас с обеда немножко пощелкало. Вот, посмотрим. Думали что-то переставлять, а понимания-то никакого нету, так, если разобраться. Вот. Погода опять сменилась, на тепло и снегопад. Ну, короче, вот такие качели. Вот зима вот так она прям плавает. По прогнозу там смотрю в воскресенье. Да, Андрю? 0 с 28, короче, ребят. Жесть вообще. Так, ладно. Сейчас поглядим, что кого. И что-нибудь замутим. У нас... у нас супы, кстати, есть на обед. А на ужин... не знаю, на ужин что. Да что-нибудь, у нас так-то тут хватает выбора. Да, вот так-то да. Макароны. Вчера макароны были. Все, тушняк есть, яйца есть еще. А яйца, кстати, есть, да. Тоже надо делать. Да, можно яичницу пожарить. Беремся там. Да, можно супчика хлебануть, да. Так-то, в принципе. Да, я думаю, супчика, да? Конечно. А жиденького все равно. Жиденького покушаем, да. А вечером уже... вечером сидишь, что в 2 потемнело и все вот. Мы сейчас с Андрюхой сидим, что спать будем ложиться. Время 6-7 час, блин. Ну, как будто уже, знаете, уже... Ну, все равно поздно уснули. Да. Ну как поздно? Так, часов сколько мы уснули тогда? В 11-12. Да. Ну что, поваляем, что-нибудь посидим, может кино какое-нибудь посмотрим. Ну, короче, так. Сейчас тогда водичку сделаем. И погнали. Супчик есть, да, супчик надо поесть жиденького. Есть дошики. Сыр есть. Лук, морковка. Масло, солянка, борщ. О, самый топ. С хлебом, с маслом. Фонарики на зарядку надо поставить на вечер. Нормально. О, сыпет как, а. Ё-моё. Не видно нифига. Загар. Но я говорю, не показалось в ряду. Есть загар, брат. Мы сегодня же щук хотели, да, еще поесть. Вот надо бы, конечно. Надо сделать. Поймать свежую. Сразу почистить ее, пока светло. Ну клюет пока, блин. Ну, такие куски мяса тут. Так, друзья, сработка. Ну и решили переставить вот эти. Стоят, что-то молчат. Ну, хотя место классное, блин, я в него верил. Ну, второй день загара ни одного. Я думаю, пускай лучше там стоят, на новом месте, правильно? Тем более завтра уже будем сворачиваться. Ладно, что, одеваемся, да погнали. Блин, такая буря, жесть. Ну, что делать? Ну, ничего не поделать. Пойдем, да, поработаем немножко, полазим. Так, ребят, что, решили эти снять.
Че, стоят, молчат. Карасям бы живые. Щука что-то тут не хотит. Так что поставим, ребята. Мы там. Раз там движуха идет, пускай она там и идет. Вот с этих начнем, наверное. Шик-шик. И нормально будет. Ну и сработка там у нас. Сейчас, если свежие поймаем, то пожарим на вечер. Сорога вот мертвая. Что-то еле-еле живая. Не, сорога не живет, как карась. Сменим. Расширение небольшое, ребят, так что здесь такими поисками не позанимаешься, как вот мы ездили на первый лед. Там, да, там ширина, там можно искать, а здесь раз, два, три, четыре. Как-то ну так. Ладно, попробуем пятерку сдвинем. Что-то там они стоят вообще без дела. Пускай лучше поработают на новом месте, как говорится. Запаса, ребята, сорожка есть еще чуть-чуть. Так. Снежок зато есть, классно. Так, друзья, ну что у нас? Сработка, но Андрюха говорит, вымотки нету. Мы вот так ряд еще добавили. И так там сняли. Не клюет щука, не клюет. Перепады, опять перемена погоды 100%. Вот вчера вот клювала, чуть по чуть, но клювала. Сегодня вообще никак. Ладно, как есть. Он помотала маленько. Помотала маленько. Как-то выматываю так тоже. Чуть тяжко мотается. Щука сидит. Ох, жевануло хорошо прям. Давай, Угу. Меняем бродягу. Поводок давай, братан. Поменяем, и как лучше его
лучше будет. Как часто меняю, ребят, ну там в зависимости. Они устают. И щука вот бывает сидит за ночь, изуродует поводок. Сумку надо просушить, да, занести. Заледенело все. Так, периодичности меняю прям в процессе рыбалки, не то что там дома. А так, какой-то плоховатенький поменял. Все нормалды. Затянули. Да, походу делянка пилит. Слышно, в лесу люди занимаются, работают. Вот в этом у нас немножко есть вот работа, ну, движуха. Раз, два, три, четыре. Там сорожку поищи. Что? Сорожку. Сразу? Маленькая, да, это? Да, пойдет. Да давай, что она, бедолага. В кане сидит там. Пускай на крючке посидит. Сорожка-то хорошо работает. Я там тоже сорогу насадил. Первая. Такие дела. Опа. Опа. Мы дома. Дома хорошо, тепло. Так, ну что, темнеть начинает, ребят. Вот все зарядили. Ништяк. Пока вот тестирую станцию новую, небольшую. Блин, нормально. Powerbank зарядил 30. Лампа вот эта. Лампа это, чтобы вы понимали, 10 тысяч миллиампер. Она тоже нехило. Вот. Что зарядили? Мы по телефончику зарядили. Сейчас зарядили налобные фонарики. 76%. Блин, прелесть, я считаю. Нормально. Этот Powerbank сейчас вообще повесим лампу. На 2 дня хватит. Плюс зарядить какие-то аккумуляторы телефона. Ну, я считаю, образно. Пойдет. Малышка работает. Классно. Ладно, сработка, ребят. Может, будем жарить щуку. С Андрюхой пришли. Щука замороженная вся. А утренняя, она еще более-менее, но она крупная. Нам такую не надо. Нам небольшую, такого грамм 800 надо, чтобы покушать. Что-то заполняет. Еды-то много, а что-то щучки просто охота. Так, относительно. На рыбалке побыть и не поесть рыбки тоже такое себе. Погода позволяет, мягенькая. Был бы там минус 20, ну его нафиг там ее чистить на улице, а так самое то сейчас мягко. Ладно, пока не стемнело, погнали, посмотрим. Так, вот в этом пятаке у нас долбит, ребята. Не можем мы ее поймать. Плотвичка. Да вот плотвичка маленькая или не маленькая. Она вроде, да? Здесь. Тут топтались, видишь, да? Да, мы тут топтались. Ага, да. О, красиво. Красиво. Ой, Андрюха, делай красиво, как говорится. Да. Жареха будет сегодня, нет? Давай. Есть, брат. Жареха, брат. Ништяк. Слушай, так даже что-то около того что-то даже Да? подавится. Лазелунки без фанатизма. Знаешь, О, жарёшка, нормально, жареха. дорожка. Вот она, шарешка. Вот мы ее добывали. Поставили сорожку маленькую, вот она сразу туда. О, фига, Андрюха. Могет, смотрите. Красавчик. Такие дела. Давай, выматывай, заматывай, братан. Вот эту мы сейчас как раз, ребята, и пожарим. Свеженькую.
тема, брат. Видишь, сорога? Что показатель, а? Да, Сразу видал? сразу, брат, да. Раз и все. Так что, ребят, живец это по-любому решает. Водоем, тем более. Ух, ну сыпет, ребята. Палатку просто стряхиваешь, засыпает. 2 раза крышу уже ломала. Хабы почему-то слабенькие здесь у меня. Крыша немножко вот. Что мне нравится вот именно, ну вот у меня палатки в основном затновидного типа. У меня одна такая вот, но она теплая, с полами, классно вот надолго выезжать с ней, комфортно. Ну на зонтике, ребят, снег скатывается. И бывало, когда вот мы как-то оставили пару палаток на неделю, хотели вернуться туда через 2 дня или 3 дня, а вернулись только через неделю. Вот. У меня берег стоял, не помню какая палатка была, ну в общем куб тоже был, ее сложило, потому что, ну понятно, крыша, соответственно здесь если оставляете, ребят, под хаб, вырубайте палку и подпирайте ее, потому что сложит, сломает, не дай бог. А на зонтике вот этого нету, скат идет. Так, ладно, погнали, почистим щуку. Андрюха пошел переставлять жалюзи. Красавчик, молодец, не ленится. Вот эти ближние. Я говорю, что пока буду заниматься, он, что делать? Я говорю, должен спать. Я говорю, пойду позанимаюсь жалюзями. Я говорю, давай. А я пока как раз щучку почищу, да что, палатки приберусь немножко, маленько. Ну, отапливаемся уже дровами, уже запах даже прикольный, ребята. Вот брикетами топишься, блин, все равно запах вот это, знаете, химия вот это, когда на шайку даешь, все равно запах такой вот этот, от него аж башка болит, а здесь с малячком пахнет, уже тема другая. Ладно, погнали. Базарить можно долго, работать. Поехали. Опа. Ну, пока не замерзла, ребятки, сейчас ее быстренько обработаю. Хотелось показать новый нож. Ну, новый нож, ребят, но это уже что-то свое, так скажем. Дам небольшую информацию по ножу. Ну, в палатке, в общем. Пока попробуем поработать им. Так. Щучка. Вот тут возле луночки встал. Нам на жарежку самое то. Самое то. Плавнички я люблю, ребят. Ну, я думаю, срезать можно. Раз. Чисто филюшки сделаем. Ну как филюшки? С косточкой пока. Вот это срежем. Это срежем. Вот этот тоже срежем. Зимой, конечно, такое себе работать. Ну, ничего. Это тоже срежем. Анальный. Так. Ну и почистим, что? Почистим, ребята, щучку.
Голову брать не буду. Голова на уху, по идее. Уха не запланировано, так что пока не надо. Хвост тоже отрежу. Вот относительно вода, ребята, и слизкая щука. Вот слизь, она быстрее замерзает. Сейчас 7 градусов, ну, минуса. Как бы не особо холодно, но держать не особо удобно. Рука мерзнет от слизи быстрее, нежели от воды. Вода плюс 4, как ни крути. Ну, в лунке она может, сейчас в данный момент здесь около градуса тепла. Андрюха переставляет. Красавчик. Мясо, смотрите, ребят, бронзовое. Не знаю, или на фонарик так реагирует или что. Как-то так. Да немного-то и получается. Все посрезал. Но голову мы не кушаем. Ладно, сковородочка у нас. Покушать. Так, ребят, ну что, щучка у нас, ну, классика. Что-то охота, знаете, на луковой подушке такое сделать. А судака, смотрю, так делают. Ну, у меня сливок нету, есть сыр. Блин, не то. Не, давайте лучше просто пожарим, правильно? Сейчас ее просто мучкой обдадим, перчиком, солью. Ну и пожарим. Что-то такое, думал, какой-то эксклюзив. Да нет, это хрень полная будет. Жареная щука, ребят, классика. Поставил чайничек, ну, котелочек греться. Метет. Блин, капец. Палатку просто не успеваешь стряхивать. Такие дела. Ладно, начнем. Ну и пожарю, наверное, на газу, чтобы комфортно было. Так, сказал бедняк. Многие видели мою эту гермосумку, но не знают, что там. Там, во-первых, ребята, лежит котелок на 3 литра, сковородка вот эта с крышкой новая. И вот у меня там еще, короче, пару котелков, ферри, армейский котелок. Вот, что-то еще там есть, короче. Ну не суть. Вот такой пакет огромный. Ребят, с сумками я пытался ездить, но мне не хватает просто. Они мне улетают, они мораются, они... Пакет заменил и все. Естественно, тут сахар, вот чай, специи. Есть крупные специи под мясо. Вот. Это Лариса Юрьевна собирала мне. Здесь до хрена чего, но это прям сборная, классная. Вот. Лаврушка у меня здесь лежит в походной. Мучка, которая сейчас понадобится. Соль, естественно, как же без нее. Вот, мелкие специи, паприка, ну, короче, тоже смесь
Не люблю, когда, знаете, там по пакетам просто вот здесь все рассыпал в контейнере и все готово. Чай и еще вот такие у меня есть заряды для рыбы, универсальная для мяса и так далее. Для рыбы возьмем. Вот так, солюшку нам надо, мучку нам надо, остальное можно убрать. Ну, я просто так, это мало ли, может кто-то этот. И не важно, ребята, я езжу один, а на мне это не надо, но я всегда с собой вожу. А вдруг, правильно, а вдруг гости, а вдруг люди. Закрываем, жарко. Так, нам нужен небольшой пакет какой-нибудь, желательно целлофановый. А целлофанового у нас нету, а у нас есть лук, есть морковка. Мы сейчас это все переложим, чтобы работать в нем. Жарю ее в пакетах, ребят, это намного удобнее, чисто в палатке, да и дома также нормально. Так, это пока нам не надо. Хух, натопил, жара. Так, ну что, щучку мы подсолим изначально. Вот так вот. И немножко приправ, ребята. Для рыбки. Сейчас мы это все аккуратненько обваляем. Да, щучка небольшая, плюс-минус хвост, минус голова. Ну, короче, на вечер нам покушать так, под закусочку пойдет. Вот, пускай немножко маринуется. Тут для одного, по идее, покушать. Ну, та крупная, это маленькая попалась. Ну, что потом делать? Та замерзла уже щука. Так, отлично. Сейчас пускай маринуется все это дело потихоньку. Много-то и не надо, по идее. Вот. Все. Сюда добавляем мучки. Пакет, я надеюсь, живой. Пакетик живой, да. Ага, не живой. Ёт, макарек, а. Ну что-то будешь делать. Пробитие есть, ребята. Угу. Короче, еще живой пакет. Иначе тут насорю сейчас тут, блин. Возюку и все. Вот и Андрюха идет. Сейчас живой пакет. Добавляем муки и будем жарить. Так, ну что, погнали. Андрюха приехал. Пришел. Что там, брат, как там? Что там? Непогода? Погода, да. Переставил маленько. Вот так посмотрим. Блин, вот уронил и поджиг не работает. Да. На разогрев. Рыбу, ребят, жарю в масле. Вообще в масле. Не экономьте. Прям обильно дайте сковородке. Рыба должна жариться 100%. И надо ее прям раскалить хорошо. Вот. Ну и что, пакетик надыбал. Третий пакет, наверное. Блин, все какое-то это рваное. Сейчас мы сюда рыбеечку. Наверное, все в одно влезет. Ну да, в одно влезет.
Братан тоже дырявый. Да? Ага. Прямая. Ой. Ладно, солить не будем сильно. Братан, иди еще щуку лови. Сейчас вместе пойдем, брат. Пахнет весной. Все, жарим. Да. Как-то так. Так, братцы, ну что? Мало, блин, да? Так, Нормально, перекусим, знаешь, время еще ранее, и у нас еще ужин впереди. Да, что-нибудь еще замутим. Вообще не вопрос. Сделаем. Вот так вот надо, да, помакать как раз. Вот, вкусно. Так, ребят, ну что, вечер добрый. Вечер в хату. Вечер в хату. Второй день, второй вечер на рыбалочке. В гостях Андрюха приехал. Вот. Брат, под такое, наверное, 100%. Ну-ка, попробуем. ну что пробовать-то ее? По-любому вкусно. Вкуснейшая. Ты ее пробуй, брат, она вкусная. Она есть. Это, я думаю, наверное, самая свежайшая щука, которую я готовил. Да? Ну, прошло там буквально-то час. Ну да. Обычно что-то полежит, там, знаешь, там на рыбалке сутки, потом достаешь с отката, чистишь. А здесь она прям живая еще была, у меня, понял? Ладно. Покушал. Всем приятного, кто кушает. Вот это тоже очень вкусно. Ничего нет вкуснее, брат. Как ни крути. Жареную рыбу тоже люблю, обожаю. Любую. Щука, налим, да. А так, рыбка жареная. Жареная рыбка, ребята, это нормальная тема. С хлебом так, да. Специи добавил, ну, Не особо чувствуется даже. мне кажется, даже лишнее. Ну, классика, вот соль, мука. Даже без муки жарим рыбу, когда не бывает. Просто масло. А так кукурузная мука, манка. Тоже вкусно получается. Манка корочка получается. Кукурузная тоже такая, она желтая мука, знаешь. У нее цвет такой классный, она янтарная такая. Вот. Как она называется? Куркума, не? Не так? Или такие есть куркума? Куркума, да, есть такая специя, Да, желтая. какая-то. Да, желтая. Это специя. вроде. Да, это кукурузная мука. Она желтая сама по себе. Бомба, брат. Тогда что? Конечно. А. Пойдет. Конечно.
Мы пойдем, она пойдет. Нормально. Сейчас что перекусим. Может глянем, что там. Смотри, метет. И как раз. Да. Не перестает, блин. Обещали продеваться. Время у нас 6 часов. 6 часов, ребятки. Ладно, что, ужинаем. Такие дела. Вот так, ребят, должна быть уборочка в хате. Немножко протерли полы тряпкой. Вот так ужимаешь, и все нормально, потому что здесь сыпется маленько туда-сюда, и чтобы нормально было. Вот мусор, пакеты, все дела. И все, порядочек. Это все будем увозиться. И здесь тоже должен быть порядок. Да, конечно. Это все будет увозиться, ничего не будет меняться, точнее валяться. Все здесь не останется. Все увезется, ребята. Пакетики. Вот, вожу такие пакеты, ребят, мусорные. Пачку берете, кидаете, он под что-то всегда пригождается. Ну, под мусор как минимум. Мусора много от человека остается на природе. В любом случае. Вот пару дней живем, а все равно фантики, всякие пластмасски, которые не горят в печке. Ну, костра нету, как бы, понятное дело. Вот, надо все увозить, ребят, старайтесь. Да, Андрюх? Конечно, обязательно. И все будет порядок. Тогда и будет и все у нас получаться. Быть не должно. Вот. Сегодня будем лежать, спать, нюхать, наслаждаться природой, а не какими-то бычками и так далее. Все, видите, ребят, какой порядочек.
Все видно, да. А так заносим, воды много. Да, так что, снег куда? Снег Куда он. с него деваться? Он валит так. Угу. Ну, вроде подуспокоилась, слава богу. Делать было нечего. Дело было вечером. Дело было вечером. Решили, ребятки, пройтись мы. Нашли мы плотву, оказывается, у нас есть. Там 3 штучки. И, кстати, здесь тоже плотва первая сидела. Я насаживаю. Она дохшая. Все, ребят. Сейчас мы зарядим. Она просто не жилец. Пускай надо работать здесь. Под водой, как говорится. Вот так вот. Поменяем. А вдруг завтра бонус. Щука здесь есть крупная. Как-то разобраться. Все, так. Там 3, да, 4, да, надо брать? Ну, 3-4 где-то, да? Затопило здесь озеро. Прямо так пойдем. Вот, давай туда пойдем. Вот эти работали, вот эти надо поменять на плотву. Обязательно. Ай, красота какая. Лепота.
Ребят, доброе утро. Ну что, время у нас уже сегодня так что-то повалялись прям. Палатки Ташкент, хотя погода поменялась и уже твердая пятнашка с утра. Вчера была метель, снегопад, 6 градусов. Вот, пожалуйста, ребят, опять перепадик такой в 10 градусов скакануло. Ну и там дальше по прогнозу, там смотрю, там опять морозы, там 28 идет, под 30 градусов будет. Так что нормально тоже мы так. Ну, снег плохо, зато тепло. Сейчас, в принципе, солнце, красота, но, блин, мороз. Короче, все не нравится. Тут холодно, там снег. Тогда дома надо сидеть. А так нормально, что пойдет. Сработок нету. Выходил сейчас на улицу. Тишина. Ну, сейчас, в принципе, время. Может, что и постреляет. А так класс, ребята. Спали отлично. Тепло. Вообще замечательно. Красота, в общем. Сегодня выезжаем, как я сказал. Так что, в принципе, сегодня движухи такой основной-то и не будет. Сейчас позавтракаем. Чаечек налили еще. С термоса надо, кстати, поставить. Закипятиться. До обеда, наверное, посидим, понаблюдаем. Вчера перестановки были. В центре мы ряд пятак сместили. И Андрюха, пока я щукой занимался, он еще по краю поставил 5. Вот, если что-то как-то. Мы вчера еще и что-то сорогу там какую-то, которые остатки были, насадили. Так что, не знаю, вот, плюс-минус. Если будет поклевка, будет хорошо. Если нет, то нет. К обеду собираться будем, выезжать до деревни. Ну, еще Андрюха ночует, а завтра домой. Так что вот так вот. А так, красота, что. Кайф. Палатка стоит уже, знаете, уже. Хоть не выходи. Балдею вообще. Так что ладно, что, потихоньку. Как-то. Сегодня посмотрим. Пока чаечек. О, солнышко, блин. Бомба. Мороз и солнце, день чудесный. Ну. На озере красиво очень, ребята. Солнечная погода, мороз. Ну вот опять перемена, и скорее всего вот с поклёву опять. Рыба тоже к этому очень сильно реагирует. Давление скачет. Вот. Как бы. Плюс по живцу мы наблюдали, что вот жерлицы стоят, вот только сорожку поставили, нас сразу. Вот видите, ребят. Карася игнорирует. Берет, но не слабо. Сорога бы была у нас, было бы получше. Но не доехала, зараза. Ну, голянчик еще один. Да, голянчик. На голянчика поймали тоже. Так что вот видите, блин, жест. Так что, ребят, если есть возможность, ну как я скажу, берите 50 на 50. Вот. Потому что я знаю, что, ну, как бы вот у меня, допустим, проблема с живцом. Там купить. У нас здесь не продают его. Потому что мы ловим его. Бывает, что он не клюет. И ты ездишь, а тебе надо наловить. Бывает, что мелочь не клюет. Вот. Всякое бывает. В городе, да, даже есть ночные, круглосуточные магазины. Я видел такое, что едешь ты спокойно с утра в 5-4 утра заезжаешь, покупаешь со свежего и едешь на рыбалку. Здесь приходится заранее покупать, нянчиться его, менять воду, компрессоры, вот это все, это чтобы как-то довести вот его более-менее адекватным его на рыбалке, не переломать, перетрясти его. Вот немножко проблема. Сорога здесь на удочку не клюет. Писать не надо, что здесь, если так ловить окуня, здесь можно половить, но окунь это еще тот еще живец. Так что вот оно так. Я про то, что если есть возможность, карась, плотва там или что-то еще какой-то, вот пескарь тоже, допустим, блин, надо брать. Сегодня вот он прям это берет, завтра вот он на это берет. Ну, как бы надо постоянно экспериментировать, и тогда будет что-то получаться, я думаю. Ладно, что. Как говорится, погнали. 10 утра. Угу, да, уронил ее.
И что-то пеза перестала работать. Так, ребят, что решили что-то мы перекусить. У нас яйца еще тут остатки есть. Пожарим мы яичек. Можно бахнуть сыра с грецким орехом, как говорится. И будет все великолепно. Бомба. Че, кали, брат? Щелкай, как говорится. Чуть-чуть колбаски у нас еще тут есть. Тоже можно. Почищать надо все равно. Такие дела. Друзья, ну что, хорошие новости. Есть у нас подъемы. 3 штучки. Угу. Ну и нормально. Потихоньку собираемся уже в палатках. Ну, жирцы стоят пока. Так, ну что, сворачиваемся. Так, ребят, вторую, так сказать, поездку уже с этим спальником, с новым. Блин, кайфую. Ширина, вот этой ширины прям балдею. Залез, замуровался. Вот эта тоже позиция мне понравилась. Вроде мелочи, а застегнулся, и вот эта молния не ерзает. Ну и вот встроена подушка, как бы тоже. Хотя я вот беру с собой, постоянно тоже стираю. Вот. Компания Хигаши, да, отлично выручает. Прям спишь и не паришься. Не контролируешь, не мерзнет, в общем. В габарите, конечно, большеват немножко, но нормально. Полет нормальный, мне нравится. Так что эту зиму я с ним подведусь. Ну, особенно на долгие выезды, как 2-3 дня. Вот. Буду, в общем, пока с ним в этом году. Такие дела. Дай-ка, брат, сказать. Где В синем он. Ну, я уже говорил, 1,90 м, вот ширина 90 и плюс 30 башка получается. 2,10 в общем. 3 килограмма вес. И получается экстрим. Тут написано 23, но это все пыль. Комфорт здесь написано -8, соответственно, вот этот спальник плюс-минус минус 10, вот так. Нормально. Ну, естественно, такую температуру не доводим. Вот. Как бы так. Пойдет. Ну, делюсь, ребят, немножко своими этими, потому что, ну, многим интересно, полезно. Вот. Все же многие пишут, что вот реклама, там не реклама, но информацию довожу, как оно есть, что вот нормально или ненормально, стоит, не стоит, как бы.
Если бы я не зашел, как бы я бы... У меня много спальников, кстати. Есть и новые спальники. 2 новых спальника у меня огромных есть. Я их не вожу, потому что они меня не зашли вообще никак. Мне в нем жарко, в нем как-то там не дышишь, в нем потеешь. Ну это вообще труба. А здесь вот раздеваешься и отдыхаешь. Вот. Как-то так оно. Надо их, кстати, вообще... Так, ребят, по станции. По станции. 67%. Ну, слушайте, нормально. Как бы плюс-минус. Так, ну, что мы заряжали? Говорю, банку заряжал, 30-ку. 2 раза лампу заряжал. Телефоны там, ну, так, плюс-минус по мелочи. Вот. Фонарики, да, налобные 2. А у меня арматековские там 5 батарейка, 5000 получается. Ну, я считаю нормально, 67. Ну, еще 2 дня спокойно мы могли жить. Я думаю, с запасом. Плюс банки заряжены. Пойдет, малышка. Пока тестирую еще. Ну, кому интересно, я обзор снимал, ребята. Как-то вот так. Так что первый выезд боевое крещение прошла. И нормально. Так, ну что, немножко подсобрались. Палатка осталась. Ну, раскладушки там и все, печку. На улице мороз крепчает. Так, ну что, 3 подъема у нас. Пойдем посмотрим. Если 2 возьмем, будет хорошо. А так, тишина. Ну вот, Андрюха вчера переставлял, получается, берег. Вот там есть загар. Видите, уже не зря, да? Если вот они здесь простояли бы еще, то, возможно, бы и не было сработок. Так, я считаю, нормально. Надо двигаться. Так, первая. Леска вроде на месте. Ну, здесь что-то всю дорогу холостые какие-то были. Угу. Холостячка. Блин, лёдик-то такой. Вот тут сорога была. Угу. Сорожка была, получила. Так. Что-то вообще не понимаю. Леску не вижу. А, белая просто. Слушай, ну тоже чуть-чуть осталось. Тоже холостая. И тоже сорога, смотри, видишь? Вот так вот, ребятки. Что сорога работала, работает. Карась ни хрена. Да, здесь на одной жилице белая леска. Так, ребят, стараюсь я темную использовать. Так, ну что, крайняя сработка за эту рыбалочку. Берег. Андрюха здесь вчера ставил. Воды очень много выдавило. Жестко прям. Холостая, слушай. Нету, ребята, щуки сегодня.
сожалению. Угу. Тоже бодануло, и вот, все. ребятки, вот и все. Ой, блин. Ждали мы до победного. Погода поменялась, и все. Щука вообще не активная и берет только, блин, на плотву. Ладно. Ну, не пустые. Как говорится. Нормально, круто отдохнули. Время провели шикарно. Вообще, мне понравился выезд. Замечательно. Тестирую какие-то вещи новые. Те же сани. Посмотрел по загрузке, как вот станция. Все потихонечку, помаленечку. Такие дела. Кому что-то нужно, ребят, какая-то информация, пишите в телегу. Там всем отвечу. Всем расскажу, покажу и так далее. Ладно. Сворачиваемся. Так, ребят, ну что, загрузились мы. Как-то ну так, ребят, что, за нами чисто. Вот под палатки. Многие спрашивают, как протаивает. И полы, ребят, конечно, круто. С-под печки немножко водички. 3 дня жили спокойно. Вот, там уголечки. Все, дрова немножко.
Баркас на погреве. Попылим до дому. Что, братска, как рыбалка? Нормально? Ну и все, отлично, ребят. Да, приезжайте, ребята. Точнее, встречайтесь, съезжайтесь, рыбачьте. Такие дела. Ну, в целом, дальше я уже снимать не буду. Сегодня деревня, баня. Кому интересно, может, какие-то фрагменты в телеге будут. Так что в телегу залетайте, ребят. Ну, по рыбалке все сами видели. Такие дела. Все. Темнеет, на глазах выезжаем. Многие, кстати, спрашивают, ребят, что какие, как моетесь, как в туалет ходите. В туалет, ребят, на лед. Андрюх, как в туалет ходят на лед? На лед? Да. Да я тебе скажу, даже не как на лед, как дальнобойщики ходят. Так же самое, брат. То же самое? Конечно. В общем, ребят, дожидайтесь до того, чтобы когда прям ну уже жестко жмет, вылетаете, делаете дела быстро. Ну потому что, ну, допустим, мороз, да, холодно же. Быстро и все, и в палатку. Все. Быстро и в кабину. И в кабину. Всё Вот. так же. А потом вот, допустим, вечером, сейчас процедуры, вот немножко обтереться от пота, ноги. Вот, видите, какие они старые. Они молодые, но они устали. Да, но они устали. Сапоги, ребята, исчезают вообще. И ноги, и как бы усталость дают потом. Когда вот они постоянно в сапогах, они вот прелые, очень устают. Ты устаешь потом, отвечаю. А сейчас вот помылся, как бы и ну, реально отдыхать начинаешь. То бишь надо в палатке тоже отдыхать. Если ты постоянно вот нагруженный будешь и будешь жить, не будешь отдыхать, ты устанешь. И еще быстрее. И каждым днем тебе будет ну, казаться все сложнее и сложнее. Соответственно, ребят, надо просто привыкнуть. Понятно, ты помыться-то не можешь целиком, да, там, ну, какие-то органы, там, допустим, ты можешь обтереть и ложиться в спальнике, отдыхать. Это нормально. Понятно, что можно потерпеть недельку, потом приедешь, помоешься, вопросов нету. Ну, я просто отвечаю тем, кто такие вопросы смешные задают, что ну просто глупости, конечно, на самом деле. Как вы ходите в туалет? Как? На лед, ребят. Кто как гораздо. Кто как гораздо. Я еще говорю, терпишь просто до того и потом бежишь. Вот и все. Кто-то очень стеснительный, палатки отдельно стоят. Ну да, есть такое, что да, можно там биотуалеты какие-то завозить. Ну, по старинке, ребята. В лес. Лопушком. Коленку, говорит, размотал. Подорожник самое дело, да, брат? Так что, ну, Иначе никак. все нормально, ребята. Просто, ну, это же жизнь. Это же не кино, ребята, это настоящая жизнь. Здесь люди проживают, на самом деле. Они там какие-то у нас там кабинки, там и что-то еще. Все по-настоящему. Так что тут не смешно вообще. Ну, можно посмеяться над этим делом. Ну, а что смеяться-то? Все по-настоящему. Вот обтираю сейчас. Спора нет. Обтирую, завтра зато бодряком. Погнали работать дальше. А также магнит выручает, блин. Не реклама, ребята. Вон ходячая реклама. Приехал. Да, Андрей?
где это, родились, там и пригодились. Совершенно верно, бля. Иначе никак.